Порви всех! Где-то там за окном ходит зима, сеет снег, белый снег, ночью и днем, и меня тишиной сводит с ума. И опять не уснуть в доме пустом. Ходит февраль, и ему, как и мне, сон не найти. Где-то там, вдалеке, никогда ты не поймешь. Где-то там не со мной, так и не узнаешь ты. Кружит белая вьюга, Спасибо. Здравствуйте! Вау! Здравствуйте! Здрасте. Какая красивая Приветствуем, девушка. как зовут вас? Невероятно. Меня зовут Мириам. Спасибо, конечно. Мариам, сколько вам лет? Мне 22 года. Почему такой выбор музыки? Я Ну, я тоже- понимаю, почему. Тональность, которую вы исполняли эту песню, Это родная, по-моему, да? Да, ваша. это родная тональность. Вам она низковата. Да. Потом то, что вы пытались в втором припеве уже петь ноты, которые в этом Второго произведении не существуют, но для того, чтобы показать наверху голос, они не были уже не очень удачны. То есть тот эффект, который у Григория в этой песне, в удобной для себя тональности, где он показывает, где он как раз... Григорий давно Да. ее живьем спеть не может, поэтому давайте. Вот. Настолько удобно, знаешь, он даже спеть уже ее не может. Я половину своих песен не могу спеть. Вот, но Неправда. история умалчивает, да. Но Неправда. я буду продолжать говорить, а Григорий иногда будет слегка кокетничать, ладно? Хорошо. Вот, Не значит, да. слушайте, он шутит. Это у него Просто шут. наверх, чуть-чуть, вот 1,5 тона, 2 максимум. И все, вся эмоция, все вот это то, что вы хотели этой песни, да, и все было бы на месте. А жаль, очень симпатичное создание перед нами стоит. Спасибо. С сильным голосом. Спасибо. В общем-то и целом, что сказать. Спасибо, что пришли, присутствуете. Спасибо, что выбрали такое интересное произведение, да. Я уж не знаю, благодарен с одной стороны, с другой стороны, несколько удивлен. Если честно, нам обидно. Потому что, увидев вас, такую красавицу, конечно, мы должны были почувствовать вашу красоту. Но мы, к сожалению, сидим спиной и абсолютно... кстати, Я не наша буду спина? повторять. Шикарная. Ее-то не видно, да? Спасибо Мы вам. благодарим Спасибо вас. вам Огромное большое. вам спасибо, Рисуки. Я хотела сказать, что мы прошли очень много кастингов, и я рада, что я попала в число тех людей, которые увидели вас глаза в глаза. Я хочу сказать, что я горжусь и вообще, что у нас есть такие люди. И безумно уважаю ваше творчество. Я не буду вас мучить обнимашками. Григорий Викторович, можно я с вами? Это моя мечта с детства. Чего со мной? А что нужно-то? Большое спасибо.
Большая молодец. Красавица. Просто.